Очень надеюсь, что ремонт бани подходит к завершению. Значит, здесь у нас папа сделал плиточный пол небольшой такой для холодной воды. Сварил конструкцию. Вот он у нас такой замечательный. Конструкцию, чтобы делать пол, сидушки, полки, как правильно называется, не знаю, полок. Чтобы вот первую дощечку уже попробовали, положили. Я сегодня всю баню уже отмыла. Все руки в мозолях поцарапаны. Вот такая я. Надеюсь, что скоро мы закончим. Да, пап?